Утро встанет над Абазой, пламенеет рассвет голубой. Ты проснись этой ранней порою, мы немного побродим с тобою по саянским лесам и дорогам, по полям, по росистой траве. Рассказать я могу тебе много о своем городке, Абазе, под Божьим небом, солнцем золотым, с историей красивой и судьбой, и с чистым воздухом, что стал родным. Вдоль берега реки разросся город мой. Кто сказал, Абаза — это крошечный город? Заберись на гору, посмотри, бесконечны твои просторы нашей русской святой земли. Облака, лебеди белые, на север летят над тайгой, лишайники посиделые качают им след головой. Абаза, Абаза, тополя и березы, колоколов малиновый звон, летний зной, январские морозы и лесов потревоженный сон. Абаза, украшенье России, расцветаешь в таежном краю. Я вдыхаю твой воздух синий, абаканскую воду пью. Жизнь кипит и идет полным ходом. Я надеюсь, так будет всегда. Абаканским гордимся заводом. В нашей шахте берется руда. А домики стоят скромные, от весеннего солнца жмурятся. Клены растут огромные на наших широких улицах. По просторам горной долины, подножия скалы Челпан, извилистой лентой длинной течет река Абакан. Здесь народ живет гордый, надеясь лишь на себя, и берегут абазинцы свой город, нежно его любя. Мой город, скоро твой юбилей, тебе нынче всего 40 лет, другой такой не найти, ведь тебя лучше в мире нет. Я мысленно лечу над родной землею, и вдали гремит весенняя гроза. Моя душа всегда будет с тобою, солнечный, любимый город Абаза.